Влад. Сегодня я покажу вам 3 механизма бесконечного двигателя. Но мы погнали. Сейчас переключу на нормальное видео и все. Все, вот так. Смотрите. Так, я сначала покажу, а потом покажу, как это все сделать. Ну, вот первый механизм, да. Второй механизм самый большой. И третий механизм. Сейчас я покажу, как это делать. Самый первый механизм делается вот так. Вот так делаете. Делаете вот так, вот так. Ну да, так же, да? Да, все. А третий механизм чуть-чуть посложнее, но он, ну, нормально, как вам сказать. Берете так, делаете 3 redstone. Там еще тут по боку 2 redstone. Ну и по идее еще берете 4 факела, ставите сюда, сюда, сюда и сюда. Третий бесконечный двигатель, он выглядит вот так. Так, ставите так, так, так. Берете краснокамень, ставите по бокам. И готово. Знаете, как это все активируете? Ломайте этот блок. Сюда ставите рычаг и 2 раза кликайте. Раз, два. Ну и все готово. Так, подождите. Вам понравилось видео, жмите лайк. Пожалуйста, наберемте 20 лайков. Пожалуйста. И я сделаю следующее видео по Skyblock с моей сестрой Даришей. Всем пока-пока.